Всем привет! Меня зовут Юлия Голован, и в данном видео мастер-классе я покажу вам, как задекорировать деревянную шкатулку с помощью техники вживления лазерной распечатки. Обращаю ваше внимание на то, что перед началом работы необходимо снять петли. Мои мотивы для работы уже распечатаны на лазерном принтере. Если на вашей картинке имеется текст и ее необходимо зеркально отобразить в редакторе. Грунтуем поверхность акриловым грунтом, у меня грунт Гесса Adeli Art. Для легкого нанесения при необходимости грунт можно разбавить немножко водой. Наносим грунт синтетической кистью на всю поверхность заготовки. После грунтования окрасим нашу работу белой краской. Если после грунтования у вас поднялся ворс от древесины, то необходимо ошкурить нашу заготовку наждачной бумагой мелкой абразивности. Хочу обратить ваше внимание на то, как выглядит дерево после нанесения краски и грунта. Подтеки от краски также необходимо сошкуривать. Дальше продолжаю грунтовать и красить нашу заготовку. Краска высохла, и я приступаю к подготовке распечатки к вживлению. На обратной стороне распечатки необходимо повторить силуэт рисунка карандашом. Для вживления лазерной распечатки я буду использовать фототрансфер фирмы Hobbyline. Наносим трансфер сначала на поверхность заготовки, а затем на распечатку. Тщательно прижимаем валиком, убирая пузырьки воздуха. Вырезаю фоновый мотив размер в размер со шкатулкой. Так же, как и на крышке, наносим трансфер сначала на заготовку, а затем на бумагу. Тщательно прижимаем валиком, убирая пузырьки воздуха. При необходимости перед следующим вживлением сошкуриваем лишнюю бумагу. Повторим эти действия на каждой стороне. Трансфер можно сушить как феном, так и естественным путем. После полного высыхания приступаем к скатыванию бумаги. Во время скатывания бумаги помогаю себе влажной салфеткой. При необходимости сделаем подрисовку белой краской.
Скатываем бумагу и на боках шкатулки. В своих запасах я нашла сердечки, которые похожи по форме на те, что присутствуют на мотиве, и покрасила их в тот же оттенок, как на картинке. Теперь наша работа смотрится более гармоничной. Вторую внутреннюю часть покрашу в цвет волос девушки. Буду использовать краску серии Гибрид от Cadence, ее можно наносить без грунта. Белую краску, которую показывала в начале ролика, можно также наносить без грунта. На мой взгляд, шкатулка получается очень нежной. Нам предстоит еще один важный этап работы – это лакировка поверхности. Лакировать такие светлые вещи совсем непросто. Перед лакировкой необходимо тщательно подготовить свое место, а именно протереть пыль, помыть свою кисточку и застелить стол чистой бумагой. Сушить такую работу также необходимо в чистом месте. Приклеиваю наши элементы на клей Момент Столяр. Возвращаю на место наши петли, и наша работа готова. Если вам понравился мастер-класс, ставьте лайк и пишите свои комментарии. Благодарю всех за просмотр и желаю вам успехов во всех ваших начинаниях.